команду, поехать в Мариуполь. Мы с вами туда доберемся сейчас за, 7-10 минут. И мы с вами уже в центре города. Вот. Естественно, очень много мариупольцев, которые переезжают сюда к нам. Мануш по-своему где-то даже можно так назвать небольшой спальный такой район Мариуполя. Часть у нас договоров есть как с Мариуполем, так и с Бердянском. Вот. По всевозможным моментам. Естественно, что бы мы ни делали, мы стараемся всегда э, учитывать интересы э, этих громад, потому что по-другому с соседями, по-другому жить просто нельзя. Ну и, конечно, хотим при этом, чтобы они учитывали наши интересы, конечно. Помогает город Малюхаль, помогает, потому что обслуживает сегодня Горводоканал, Малюхаль помогает, обслуживает нас. Э, тоже большое спасибо здесь. Опять же, эти связи, опять же, пануские, те и остались неосвещенные две улицы всего. Вот. Но ну, мы сейчас ведем работу. То есть Мадуш освещен. Вот. У нас главная сегодня задача – вода, освещение, тепло. Очень сильный у нас ансамбль «Белая птица». Я говорю, порядка где-то 140 человек. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Не слышу! У население 10 тысяч человек, 5 чемпионов мира. Вот. Два чемпиона мира у нас по взрослым. Папазов Ярымбаш, это который Папазов двукратный чемпион мира и двукратный чемпион Европы. В 2001 году он был признан самым сильным человеком на планете. Он выиграл битву гигантов. Ярнбаш Евгений, чемпион мира в Майами, стал. Ярнбаш э, был абсолютный чемпион и по профессионалам. Он был, даже выигрывал, даже Арнольд Классик выигрывал э, в Соединенных Штатах. Ворошин Роман, чемпион мира по юниорам был. Вот, Карпик, э, Виктор и Яна Петренко, чемпионом мира по юниорам было. Вот у нас пять чемпионов мира. Вода у нас низкого качества, скажем. Она чистая, но она с очень серьезными э, примесями, отклонениями от нормы. Но другой воды нет. Садик на 220 мест, очень уютный. Здесь стоит такая мощная система очистки воды, что детки сегодня пользуются очень чистой, хорошей водой. То есть мы здесь спокойны, за наших деток они получают полноценную питьевую воду. Здесь подогреваемый, даже зимой подогреваемый воздух э, с систем вентиляции поступает. Блочная мини-котельная стоит. В каждой группе стоит регулятор, температурный регулятор стоит. Можно отрегулировать под любую температуру, в спальне поставить одну, в игровой комнате другую. Спортзал. Здесь э, танцевальный зал. Зал хороший, наши детки, может, поэтому хорошо и танцуют <соединяющие> благодаря этому. У нас, во-первых, сегодня в Мануше нет очереди в детский сад. У нас может любой родитель, даже те люди, которые временно перемещенные сюда, без проблем могут устроить своих детей в детский сад. Просто надо прийти, написать заявление, пройти медицинскую комиссию и ребенка приводить в детский сад. Вопрос, Мангуш, это Украина? Конечно. Вы знаете, я неспроста начал это интервью с того, что мы спортивным клубом, а у нас был спортивный клуб Мануш, мы выезжали за рубеж. И вы знаете, с 1991 -го года ребята все мои, либо я, вот у меня просто нет времени показать. У нас есть много фильмов, у нас есть фотографии, которые выходили и за спиной держали флаг. Украины. Уже с тех времен. Вы понимаете, всегда хотелось э, немножечко любой спортсмен показать свою родину, свой край. Мы, естественно, поднимали флаг Украины. Э, это наша страна, это наша держава. Естественно, было всегда у ребят такое львение. И на всех фотографиях, на всех фотографиях, они все стоят вот так вот, держат флаг. И это очень, э, вы знаете, э, раньше как-то... Может быть не так, мы обращали на это внимание, но делали. Но ну, а сейчас оно вообще принимает какой-то даже такой символичный э, характер э, этого дела. И поэтому здесь даже бесспорно, бесспорно. хоть очень много греков. Вы знаете, э, всегда хочется пожелать везения, чтобы сохранили мы местные традиции, чтобы сохранили традиции Украины, чтобы сохранили вот эту самобытность и передали ее детям. И естественно у меня очень огромная э, просьба вообще к тому, чтобы экологическая ситуация, не нарушалась, а может быть даже улучшилась, потому что э, Ну, это то, чего у нас здесь немножечко не хватает. Я так скромненько скажу.